Я нахожусь в центре Измита и направляюсь в башню с часами. Одной из достопримечательностей Кочаэли. Удивительный водопад. А вот и наша башня уже почти виднеется. Здорово. Скорее всего, я буду подниматься по лестнице здесь. Здесь можно рассмотреть море мраморное, залив Измитский. Чайки прилетели на водопой. Как мило. И купаются. Сегодня очень тепло. Погода прекрасная. Вот наша башня с часами. Красота. Также есть чешме. Краник проверим, есть ли вода. Нет воды, к сожалению, нет. Окей. Так, здесь у нас лавочки, можно посидеть, подышать свежим воздухом. Кстати, вот здесь я увидела здание старинное. Не знаю, что это. Подойдем поближе. Закрыты цепью, поэтому туда не пробраться. Скорее всего, это частные владения. Да, очень выглядит заброшенным. Вряд ли, что здесь кто-то живет. Рядом детская площадка. Можно в кафе посидеть рядом.
башенкой находится кафешечка с видом на мраморное море. Нужно выпить чашечку кофе, насладиться видом, подумать о жизни, отдохнуть. Так, войти нельзя в часовню. Закрыть замочек у нас. Очень уютные столики. Если нет желания сидеть в кафе, можно, в принципе, присесть на лавочке. Здесь тоже открыт вид. Можно взять с собой кофе. Ой, бежал. У нас широко. Детки здесь спокойно бегают. Ага, можно взять с собой кофе и насладиться видом. Турки вообще любят термосочки, пикники любят, на природе находиться. Здесь вот у нас такой вид красивый. Залив Измит. Чуваки летают. Внизу суета, а мы здесь отдыхаем. Сейчас я окажусь на набережной Измита. Виза здесь очень интересная чешуя. Сейчас проверим, есть ли вода. У нас сегодня проверка, есть вода или нет. Так. Есть. То есть можно спокойно остановиться, попить воду. Такая вот интересная девушка у нас из камня. Вдоль набережной скамейки установлены. Обязательно мусорные баки. Небольшие кафешки, есть веранда, можно на улице посидеть. Здесь пахнет кальяном. Да, это кальянная, скорее всего. Молодежь собирается, проводит время. В выходные дни здесь очень много людей, оживленных. Сегодня у нас вторник, поэтому людей не так много. Направляемся в Балышевич Маркет, торговый центр Сити. Ох, как я люблю море.